Маргарите. Ноябрь 2022 года. Привет! Я монтирую это видео для того, чтобы рассказать кое о чем, что тревожило меня все это время, и что я так и не решилась сказать тебе в лицо. Конечно, мы затрагивали это в разговорах и ранее, но тогда я больше хотела слушать тебя, чем открываться самой. Чем больше мы говорили в Левине, тем больше я чувствовала, что не смогу до конца осознать, через какой ад ты проходишь. Именно поэтому я не хочу говорить о твоей ситуации со своей стороны. Я считаю, что единственным верным решением будет говорить только о своих чувствах, то есть о том, что я знаю наверняка. Так вот, если честно, я очень боялась, что война станет настолько большим слоном в комнате, что продолжать общение будет невозможно. Я на самом деле мало что помню из происходившего первые 2 месяца после начала полномасштабного вторжения, и даже не уверена, написала ли тебе в феврале. Я не знала, есть ли у меня вообще хоть какое-то право тебе писать. И осадок этого чувства остается до сих пор. Все это время у меня в голове пульсирует вина. Сложно ощущать ее настолько остро по отношению к абстрактным людям, насколько ты ощущаешь ее по отношению к человеку, с которым вы 10 лет поддерживали связь, живя в разных странах. Сложно было не думать о том, что наше будущее похоже на черную дыру, в том числе потому, что ничего из сделанного мной ранее не предотвратило эту войну. Я и сама понимала, что какие-то вещи я, 24-летняя художница, не могу исправить в одиночку. Но это бессилие только подпитывало чувство вины, из-за чего думать о тебе становилось совсем невыносимо. Я прокручивала в голове ситуацию, в которой ты прекращаешь со мной общаться, и понимала, что, скорее всего, будешь права, и что я ничего не смогу этому противопоставить. Но вместо этого ты была со мной честной, за что я очень благодарна. Знаешь, мне кажется, что в нашем случае это был знак доверия с твоей стороны. Игнорирование войны означало бы, что ты видишь во мне лишь представителя страны-агрессора, с которым невозможно говорить открыто. Но мы много обсуждали и эту войну, и то, что было до нее. И я рада, что ты по-прежнему видишь во мне подругу, с которой можно об этом поговорить. В итоге получилось так, что мои переживания на поверхности оказались напрасными. Но я понимаю, что если бы не испытывала их, то была бы совсем другим человеком. Возможно, именно таким, с которым тебе нечего было бы разделить. Думаю, для меня эти чувства были в какой-то степени необходимы, и именно благодаря общению с тобой я могу более уверенно двигаться вперед вместе с ними. Спасибо. Я правда была счастлива снова тебя увидеть. Это счастье хрупкое, одновременно прочное. Как и мы с тобой. Я очень тебя люблю. Катя.